5 основных причин, почему свистит генератор. Первое. Чистота деталей автомобиля – важное правило, которое обязан соблюдать владелец транспортного средства. Масло, которое случайно попало на ремень или вал, становится причиной неприятного писка. Происходит это из-за того, что ремень теряет былое сцепление с поверхностью вала и проскальзывает. Второе. Ремень может просто провиснуть, и слабое натяжение станет причиной свиста. Решение достаточно очевидное, надо будет заглянуть под капот, проверить, как затянут ремень, и если слабо, то потянуть. Свист может начаться из-за неправильной линии шкивов. Как известно, два шкива должны находиться строго по одной линии, и незначительный уклон приводит к неприятному звуку. Чересчур тугой ремень тоже может привести к свисту. Автовладельцы наверняка знают, что очень жесткий ремень не дает шкивам нормально вращаться. Особенно часто такая ситуация наблюдается в холодное время года, и свист прекращается, как только двигатель прогревается и ремень вновь обретает свою форму. Вышедший из строя подшипник может стать причиной свиста навесного ремня. Меняем подшипник на новый или восстанавливаем смазкой для подшипников. Перечисленные выше положения основные. Но это не значит, что других причин быть не может. Самое главное – это своевременно реагировать на проблему и принимать неотложные меры по их устранению, тогда вы забудете, как свистит ремень генератора.